Він став актором з дитинства. У шість років дебютував у кіно, а вже в дев'ять грав на сцені театру у студії сніданку російський актор Максим Авірін. Він зіграв 40 ролей у кіно, зокрема у серіалах Далекобійники, «Скліфосовський», інтерни. А сьогодні, у День Закоханих, Максим Авєрін вийде на сцену українського театру Франка в спектаклі Все починається з любові. От же популярный российский актор Максим Аверин, что «Снеданку» доброго ранку. Доброе утро. Доброго ранку. Доброго ранку. Каханы. С украинском все нормально, да? А, да ну, трошки. А, Открою небольшой секрет. Нашим зрителям а, Максим приехал буквально еще с 7 утра, не было, буквально с поезда. А как вам привычно в такое время не спать? Ну, по принципу, кто рано встает, тому, к, тому Бог подает. Вот. Ну, я не знаю, для меня не сложно встать рано утром. Для меня а, сложно, когда люди Потому что, знаешь, я как та сороконожка, которую когда спрашивают, или с какой ноги, она сразу падает. Поэтому мне вот лучше вот не нарушать график. И я иду вперед. Вот. Но вообще утро это замечательное время суток. Действительно, чем раньше ты встаешь, тем больше ты успеваешь сделать. Но поскольку. Я разнорабочий, снимаюсь в кино, это одна профессия. Я играю в театре, это другая профессия. Поэтому э, мне приходится очень рано вставать, это только э, в красивых журналах глянцевых, что все сначала встают рано, поздно, чашечка кофе, шампанское. работа. И выглядит просто как после фотошопа, все отлично. Ну да, понимаешь, А оно все разглаживается сразу. Максим, вы привезли моноспектакль, все для куханы. Расскажите побольше про него. Знаете, мне кажется, что просто сейчас такое время наступает, когда мы так увлечены всякими процессами, прогрессами, и стали совершенно забывать о самом главном, что наполняет нашу жизнь. Когда меня спрашивают, что же такое любовь, я говорю, что для человека, который открыт миру, все то, что его окружает, это и есть любовь. Это рождение нас, это появление наше в этот мир от. Мамы – самая первая любовь, продолжение жизни, встреча первой любви, наши дети. И даже уход нашей жизни – это тоже, в общем-то, любовь, когда ты действительно понимаешь, что без нее невозможно. Вот. Есть такой анекдот, когда батюшку спрашивают, батюшка, а секс без любви грех. Он говорит, да что вы пристали к этому сексу? Все, что без любви, это грех. Вот. Отлично, да. отлично. Очень философски, очень глубоко. Максим, кстати, по поводу спектакля, вы же вот под вашим мобильным телефоном, кажется, билеты, да? да Для ваших зрителей. Покажите. Вот это на сегодняшний спектакль Театр Ивана Франко. Два билета на спектакль все начинается с любви. Вот. И э, эти билеты мы передадим нашим зрителям. Майоража Facebook с неданок плюс плюс с автографом оставите, да? С пожеланием, да? <свят> ну, а теперь, э, Максим, для вас небольшой сюрприз. Э, сейчас вы посмотрите на экран и узнаете ли вы этого человека. Внимание. Давайте. Мы с вами, оказывается, вместе работали э, на Крымфест и были соведущими. Мы работали с Максимом Галкиным, а днем раньше с Максимом Галкиным работала я. Так что можно сказать, даже если мы не познакомились, кажется, мы даже не познакомились, то мы знакомы через Максима Галкина. Меня зовут Маша, привет. ша но ну я вам И хочу сказать ну, если бы вы со мной познакомились я думаю вы мне не забыли вот. ну, действительно было так была такая история мы вели с максимом он потрясающий замечательный вели по Крым Music Fest, mm -hmm. да, это вот фестиваль, который был в Ялте. Замечательное время. Вот. Маша, ну вам привет большой, Максим. Часто бывает Сегодня Замечательный день еще. Сегодня день рождения Анны Герман. Ты великая певица, певицы, уникальные женщины и уникальный голос. А вы часто бываете в Киеве? И вообще можете просто так прогуляться по улице или сразу вас узнают поклонницы? Нет, у меня есть замечательные любимые места, где не никого. Хотя а -а -а. удивительно, потому что ну, парковая аллея, по-моему, это самое живописное место. И погулять по ней это прекрасно. Но там никого никогда не бывает. И дело в том, что в этом году я очень много был в Киеве, работал здесь, снимался. Я хочу передать утренний привет всем моим дорогим, близким друзьям из города Киева. Вот. Я, я очень рад, что я здесь. Я очень люблю этот город. Здесь безумно красивые места. И к чему я это говорю, о том, что здесь гулять есть где. А потом, понимаешь, я даже и в метро иногда езжу, и люди же не знает, это. Они могут подумать, откуда здесь вдруг в метро Максим. Поэтому, скорее всего, что двойник может ехать, да, такой бывает? Нет, меня не перепутать. Зара самое час, Рома этого запытания ведь нашего спонсора торговельной марки Якуб Снарх. Максим, вы актер и театра, и кино, но как-то я вот слышал от разных источников ваших коллег о том, что вы на съемочной площадке бываете такое, что если вам что-то не нравится, вы можете остановить съемочный процесс, через какую-то паузу сказать, как лучше режиссеру либо оператору, а после нет, это Дело в том, что я никогда в жизни не остановлю э, живой процесс, понимаете? Uh -huh. Я не остановлю тот момент, когда я вижу, что происходит что-то талантливое. Но когда я вижу непрофессионализм, да, это... Кто-то скажет, это каприз. Нет, это проявление характера, проявление профессионализма. Извините, но я уже в том возрасте, когда не могу. Когда ты рядом дышишь, знаешь, вот как ты бежишь по дорожке, ты спортом занимаешься? Конечно, когда-то. Когда ты бежишь по дорожке, да, и рядом кто-то, рядом на таком же тренажере бежит. Вот ты бежишь, тебя уже не остановит. У тебя есть ритм, сердце, дистанция и все. И кто-то рядом начинает вдруг тебе говорить, сойди. Ну, ты же не остановишься, правильно? Конечно, нет. Ну, вот, то же самое и жизнь, то же самое профессия. Жизнь, она одна. И надо ее ценить и уважать. Понимаете, прошлое это невозможно э, все время таскать его нельзя. Было и было, прошло. Будущее, ну, в нашей стране это вообще такое призрачное. Жизнь она здесь и сейчас. Угу. И вот понимаете, слово "никогда" это самое страшное слово, самое страшное. Все можно пережить, слово "никогда" пережить невозможно. Уже никогда не будет, никогда уже не сделаешь, никогда. понимаете? Поэтому не откладывайте жизнь на завтра жизнь она здесь и сейчас да это точно а, ну вы как и творческий человек и актер театра кино да. но кроме этого вы еще пишете стихи я ну, знаю. Это, это громко сказано вот я все-таки имею дело с потрясающей великой поэзией наших м, поэтов и поэтому мне всегда а, неловко читать свое но дело в том что у нас утро да, а. да. и вам прошу сейчас стихотворение, оно... Практически не рифмованное, но я думаю, что для утра э, это то, что нужно. Хорошо? Так а кто автор еще раз? Я, я, я. Вы. Вот. <св> Сегодня, можно сказать, первый раз в жизни я прочту что-нибудь <св свое. <св Эксклюзив. Сегодня впервые да. читаем максимум. собственные Внимание. стихи. Это то, что, я думаю, должно поднять вам настроение, мои дорогие. <св> да. Это не рифмованное, это все практически такое... Карапузы и ленивцы, лежебоки, нехочухи, всем подъем, скорее на лыжи, или что там под рукою, день пришел и солнце светит, значит, все, начнем сначала. Полетели, побежали, поползли, потом в припрыжку. Можно кролом, можно брасом, можно на автобусе. Только не сиди на месте, делай что-нибудь. Влюбляйся от того, что день прекрасный, от того, что солнце светит. Всем доброго утра. Вот так, влюбляйтесь. А, э, я слышала, что вы как-то сказали, что э, вот если бы у вас забрали работу, то да. не было бы и вас. Ну, судя по такому э, плотному графику съемки кинотеатра, то, э, естественно, на вы трудоголик, да? Вот чем вы еще тогда в жизни, кроме работы? Или кем? Ну, вы понимаете, я никогда не распределяю по местам. Знаешь, там первое место — работа, второе место — там, любовь, мама. Если вы начинаете это распределять по местам, то тогда это вы где-то кому-то не додаете, понимаете? Вот все то, что меня окружает — это моя жизнь. И я не смогу а, без моих близких, необходимых мне людей. Буквально вот на, на днях моя семья пережила серьезные испытания. И слава богу, что рядом были мои близкие люди, которые поддержали нас. Сейчас все хорошо, не волнуйтесь, все прекрасно. И все же выросло. Все, слава богу, да. Но это испытание, понимаете? И было бы страшнее, если бы я не, не в этот момент не работал, потому что я ходил бы по потолку. Но я прекрасно понимаю, что я благодарен тем людям, которые в это, в это время были со мной. И я понимаю, что я не одинок. Я не смогу без работы, да, но я же должен буду жить. Значит, я найду... Я сильный человек. Как говорила Людмила Марковна Гурченко, сломать меня нельзя, убить можно. Я знаю прекрасно, что я все равно найду средства выразительности для того, чтобы заниматься искусством, понимаете я не знаю, наверное, кто-то скажет, ну, это пафос, там, неважно. Мне все равно. Я уже настолько убежден в том, что правильно в жизни все совпало, я уже не смогу без этого. Но я найду средства для того, чтобы выжить и снова продолжаться, понимаете? Вот есть замечательное стихотворение, с чего как бы начался спектакль Интересно. «Все начинается с любви», это со строка Роберта Рождественского, замечательного поэта. «Все начинается с любви». Твердят, вначале было слово, а я провозглашаю снова, все начинается с любви, все начинается с любви и озарение, и работа, глаза цветов, глаза ребенка, все начинается с любви, все начинается с любви, мечта и страх, мечта... вот они болтают и мешают, мечта и страх, вино и порох, трагедия, тоска и подвиг. Все начинается с любви. Весна шепнет тебе. Живи. И ты от шепота качнешься и выпрямешься. И начнешься. Все начинается с любви. Дякую. Не... все просто началось с любви. Сегодняшний день, День Святого Валентина, с таким человеком, хорошим человеком. <laughs> с таким Аверин, ну потому, что, ну потому что все, все не собрать, тем более такой короткий период времени. Спасибо вам, что вы приехали. Спасибо вам. Я еще не уезжаю, подождите. А, вот, не будем говорить, говорить слово никогда, мы хотим да. сказать всегда. Да. Максим, мы вас рады видеть в нашей студии Спасибо. и вообще в Киеве, в Украине. Спасибо, дорогие друзья, будьте счастливы. Спасибо. Спасибо. Аверин, у всех Вот так получилось сегодняшний ранок, но Ивин продолжил себя борьевского нас